Як і чому виникають, наприклад, суперечності між прем'єр-міністром і керівником Державної фіскальної служби про От це далі. Ми це поговоримо докладніше. Власне податківці проти підприємців. Прем'єр-міністр Володимир Гройсман констатує: бізнесмени зараз найбільше скаржуться на тиск з боку Державної фіскальної служби сьогодні дуже багато є скарг. Ну майже на всі контролюючі органи. Ну тут чемпіоном на превеликий жаль поки що є Державна фіскальна служба. Я нікого не збираюсь прикривати. Я збираюсь карати тих, хто не дає можливості людям займатися власною справою. Натомість голова ДФС Роман Насіров скаржиться на некомпетентність своїх підлеглих. каже професіонали прийдуть до відомства тільки після підвищення зарплатні. Неодноразово вже піднімалося питання знаєте, як оновлення кадрового складу залучення ще більших фахівців. Наприклад, працівників там з великої четвірки і так далі, але це питання дуже близько і безпосередньо пов'язана з компенсацією заробітною платньою, яку отримують працівники державної фіскальної служби. Ну будемо намагатися зараз на друге півріччя знаходити варіант, як достатньо підняти заробітну плату для того, щоб можна було залучати більш кваліфікованих фахівців. Саакашвілі, ну власне хочеться зараз зайти трошки здалеку, адже ми пам'ятаємо, що коли тільки но ну, був на призначений Володимир Гройсман на посаду прем'єр-міністра, фактично відбувся. Ну я не можу сказати, що це відбувся конфлікт. Але виникла ситуація, де ви е, безпосередньо е, спілкувалися із прем'єр-міністром. Ви говорили, що пан Насіров не досить добре працює. Були відкликані з Юлією Рошевською. Певні і, наскільки я розумію, це були були е, доклад... Складні, чи щось з цього на це схоже. Ну, от і, власне дуже цікаво, як завершилася ця ситуація. Чи була у вас можливо особиста розмова із прем'єр-міністром щодо о, о, пана Насірова, і можливо є якийсь розвиток вже подальший? Значить, Во-первых, це повне чужі, що нет хороших людей. Ми набрали 125 нових працівників для відкритого митного простору, відкритий миттю в, мит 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 в Одесі. Мы их провели тренировку вместе с американцами и с другими европейскими специалистами, абсолютно молодые, новые люди и они готовы работать, и они готовы заработать. Конечно, сначала ну, на той зарплате, которая есть, я думаю, что эта зарплата добавится и у нас будет гораздо больше возможностей, потому что этот законодательный акт уже есть. Но, потому что часть услуг, то есть денег за услуги могут оставаться на того же. Но. Тут ситуация такая. Они приняли решение, что Марушевская не может больше дисциплинарное взыскания накладывать на главпостов. То есть они э, ослабили ее э, право реально контролировать там можно для чего? Потому что есть и посту, они просто бандиты, вор на сидят и вором погоняют. Нескольких Юля сняла. И некоторые сами ушли, честно сказали, что мы без того, чтобы красть, не можем. А, один точно сказал, что я не могу не брать взятки. Вот она глаза посмотрела, и говорит, я должен уволиться. И... а сейчас у нее забрали это все, а потом там будет коррупция, а потом скажешь, Марушевская у тебя коррупция, у тебя беспредел. Очень опытный Ничего не меняется. Мы строим это открытое таможенное пространство, которое сейчас оказалось, что чтобы его завершить, нужно дополнительных три месяца. Хотя президент анонсировал, что будет его открывать в августе месяце. Значит, там компьютерная программа, которая будет решать вместе этих таможенников, бездельников. А сейчас, после того, как мы привезли всех иностранных специалистов, они объяснили, сейчас мы в Грузию, большую группу, что Грузию, самая лучшая таможенная мире, самая быстрая Грузия. Вот, знаете, избирают. Вот каждая группа сейчас в Украине политически говорит про фискальные проблемы, про ДФС и таможню. В Грузии, вот сейчас, через 8 октября выборы. Ни одна политическая партия не говорит про налоговую и ждать, э, потому что это решенный вопрос. Это, этого вопроса нет. Никто не знает, кто глава таможни. Никто, никого не интересует. Нас Насиров здесь каждый, каждый день. Я не знал, кто был глава. Михаил, я когда был президентом... дивовижная ситуация. С чего мы начинали? Что Гройсман знаю. каже, на бизнес ты снул. Нет, все тебя А Насиров каже, ну, потому что зарплата у них мало маленькая. да, и это, это связь будет продолжаться. Потому что, и пока система не... Пойдет. Я вам скажу. Владимир Гройсман назначил Начал в Вининский кадр своего, заместителя носирования. Но эта система не сработает. Я встречался с проданом, у него есть хорошее желание. Ситуация такая. Как нужно менять таможню? Все очень просто. Подойти большим бульдозером все снести. Выгнать их к чертовой мастере всех. Эти проможные пункты отменить вообще. У нас там есть сейчас в маяках Паланка, Кучурган, и много других. Катастрофа, человек старый казачий. Катастрофа там происходит. Это стыд и срам, что в 21 веке в Украине вот эти курятники могут называться таможни с этими обычными бандитами, которые там работают. И их невозможно исправить. Это исключено Кого там заместить они назначают, какие-то там... Все очень просто. Надо делать то, что мы делали для, хотя бы для Одесского торгового порта. С полностью новых людей. Компьютерная программа. А, значит, выгнать совсем какие специалисты. Как... Какие они специалисты? Они специалисты по телепорту. Нет всяких специалистов. Есть компьютерная программа, есть э, индикативы. Везде... У нас феодальная система сейчас. Цены, мы... индикативы отменим, но цены остались везде, они тоже. Сколько раз мы договаривались? Мы ходим по кругу. И все очень просто. Поставьте себя на место, Владимира Как только он снимет Насирова, потому что он может один уже. Рушить... Може да, так и може відбутися? Вот політично ми близькі до цього, якщо вже критика yeah, yeah. імені прем'єра звучить есть на адресу Насиров, КДФС. В... Насирова вместе с Хамутинником делают возвраты НДС. В Крузии, что такое возврат НДС, никто не знает. Никто не... Я, это такая тикасть, что, что знаете. когда приезжали инспекторы, вот как НДС, мы много украинцев скажем, какой НДС, кто их, это автоматически зачисляется. Здесь каждый возврат НДС, ты хочешь на электронную программу, она что-то не срабатывает, потом через 5 минут тебе звонят, говорят, вы хотели вернуть НДС? 15% кэша, 20% кэша, в зависимости от того, кто это такой. И это берут Насиров, и это берут хамутыник. Потом хамутыник покупает эти влияния своих депутатов, кстати, не совсем, насколько я слышал, делится. И и как только Насирова будет снят, Хамутыник может обеспечить, что ни одно законодательство, в том числе связано с валютным фондом, у Гройсмана парламент не пройдут. И об этом я говорю, что мы приехали. И... Пане Саакашвили, а вы... дозвольте уточнить, вы говорите, что как только Гройсман снимет Насирова, что будет? будется? будет, то, что, во-первых, у первых ни один проект законов не будет голосоваться, потому что это зависит от доброй воли и поддержки а, некого там хомутыника, я, не знаю, как он выглядит, но он контролирует, как мает всю золотую акцию там, а по других то, что он может и развалить коалицию, и оставить страну без уряду. И поэтому, еще раз говорю, договорняками, договорниками апреля-мая мы завели страну туда, чтобы было легко предугадать. Тупик, когда вместо того, чтобы пойти на выборы и дать, а, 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 изменить кровь, мы пошли в полный тупик, договорняк. И сейчас хамутыник, пожалуйста, вместо Мартиника, Иванчука и всех остальных, сейчас уже они, он контролирует вместе хамутыник, там этот, как его, Аваков со своими деятелями и так далее. Сейчас они уже контролируют те сферы, которые никак в их сферу компетенции не входят. Поэтому мы получили из одного параллельного правительства второй параллельный правительство. Что и следовало, чего и следовало ожидать? А при этом украинцы беднеют, при этом у нас стагнация, при этом у нас есть уже проблемы с собиранием налогов. Все очень просто. Нужно... Есть одесский пакет реформ, там все это расписано, как это можно менять налоговую систему. Даже если менять, даже если сделать то, что мы сейчас делаем в Одессе, при этих тарифах невозможно. То есть ты будешь что-чисто делать, а они, люди обанкротятся. Надо менять налоговую систему, надо снижать тарифы. Надо расширять налоговую базу. Но тогда хомутыник, там, или как там его там, или, там, они не будут получать свои. Ежемесячные каждый способен получать. Да? А не будет получать, синий будет получать, там всякие там чуки и так далее не будут получать. Но... И